Плохо б ты смеялась, нежно улыбалась, забывая горькое. На что вы готовы ради любимой женщины? Не могу представить. Ну что-то я должен был совершить. На то, что попросит. Мусор вынести, посуду помыть, пропылесосить. Самовар там тащим, ей помогаем до дома. На все. На все. Главное, чтобы они были довольны. Ну, в рамках разумного. Например, подарите им 1 000 000 алых роз. Все благи. Я на все. Ну, вот на подвиг. А у него вот несу, вот да, и... цветочки сейчас вот подарю, приду, вот от мороза скрываю, вот приду, подарю сейчас. Любимая женщина, готов совершить любой поступок. Тем более для своей жены, которая недавно родила мне дочку. Для любимых женщин можно смело рисковать жизнью. То же самое. Но с крана ни за что не спрыгну. Видимо, на все, что будет необходимо. Всегда надо любить. И уважать. Готов на подвиг, наверное. На все. На любовь.